Здравствуйте! В эфире информационный выпуск Амшевшара. И сегодня в выпуске. Прокуратура Гагарского района возбудила уголовное дело в отношении сотрудников УВД по Гагарскому району. С 10 сентября в Новом Афоне начал работу кабинет ПЦР-диагностики на COVID-19. В Министерстве обороны состоялась встреча с участниками международных армейских игр Армии-2021. Главная газета страны «Республика Абхазия» отмечает юбилей. Изданию исполнилось 30 лет. – 15 сентября в Республике Никарагуа отмечают 200-летие независимости. С национальным праздником президента Никарагуа Даниэля Ортегу поздравил президент Абхазии Аслан Джани. В Абхазии высоко ценят дружественные и доверительные отношения, сложившиеся между нашими государствами. Мы убеждены в том, что общность позиций и интересов, в том числе и по ключевым вопросам международного взаимодействия, позволит и в дальнейшем развивать стратегическое партнерство и сотрудничество между странами во благо наших народов, отмечается в поздравлении главы государства. Премьер-министр Александр Анкваб встретился с вице-губернатором Краснодарского края Андреем Алексеенко, сообщает пресс-служба Кабмина. Обсуждались вопросы сотрудничества в разных областях, в том числе в сферах, курируемых Алексеенко: строительство, архитектура, гражданская оборона и чрезвычайные ситуации. Стороны договорились оставаться в тесном контакте и способствовать развитию отношений Краснодарского края и Республики Абхазия. Прокуратура Гагарского района возбудила уголовное дело в отношении сотрудников УВД по Гагарскому району Богателя, Аншба и Джалагония по факту превышения должностных полномочий с применением насилия, оружия и специальных средств. Речь идет о преступлении в отношении гражданина России русских Артема Александровича, имевшего место 7 апреля 2021 года. По версии следствия, Богателя, Аншба, Джалагония и неустановленные сотрудники Гагарского УВД умышленно совершили действия, явно выходящие за пределы представленных им полномочий, применив физическое насилие в отношении русских. Артему русских были нанесены многочисленные удары руками и ногами по различным частям тела с целью устрашения, и ему демонстрировали огнестрельное оружие, пистолет неустановленного образца, сопровождая все это угрозами расправы. Затем сотрудники милиции вывезли русских в неустановленное следствием место пустырь на территории Гагарского района, где с применением специального средства, а именно резиновой дубинки, нанесли удары в различные части тела, причинив телесные повреждения. 15 сентября 2021 года на основании материалов проверки сообщения о преступлении, в том числе результатов оперативно-розыскной деятельности, поступивших из Управления собственной безопасности Министерства внутренних дел Республики Абхазия, прокуратура Гагарского района возбуждено уголовное дело в отношении начальника отделения по борьбе с имущественными преступлениями отдела уголовного розыска Управления внутренних дел по Гагарскому району капитана милиции Богателя Хаджарата Фазберовича. Оперуполномоченного отделения уголовного розыска Управления внутренних дел по Гагарскому району младшего лейтенанта милиции Аншба Тимура Романовича, участкового уполномоченного милиции общественной безопасности Управления внутренних дел по Гагарскому району младшего лейтенанта милиции Джалагония Дмитрия Юрьевича и иных неустановленных сотрудников Управления внутренних дел по Гагарскому району по факту превышения должностных полномочий с применением насилия, оружия и специальных средств. Приказом министра внутренних дел Республики Абхазия сотрудники Управления внутренних дел по Гагарскому району Богателя и Джалагония отстранены от выполнения служебных обязанностей. 2 машины скорой помощи, подаренные Министерству здравоохранения Абхазии Чеченской Республикой, передали Очимчирской ЦРБ и Новоафонской больнице. Ключи главврачам больниц лично вручил министр здравоохранения Эдуард Бутба. Министр поблагодарил руководство Чечни за оказанную поддержку и отметил, что машины будут использованы на благо наших пациентов. Эти 2 автомобиля, они пришли в дар от главы Чеченской Республики. 2 автомобиля «Газеля Next», которые будут переданы. И вот сегодня мы передаем их
в Афон и в ЦРБ Ачимчирского района. Обновляем парк наших автомобилей, потому что те автомобили, которые сегодня находятся на балансе, они уже определенного возраста. Планируем обновление парка. Еще в будущем на этой неделе планируем еще. Должен прийти один автомобиль. И еще в планах 2 автомобиля линейных для скорой помощи города Сухума. Поэтому, я думаю, вот наши главные врачи будут использовать эти автомобили на благо наших пациентов. У нас район большой, много сел, приходится часто выезжать по селам, делать перевозки наших пациентов в столицу. И в связи с ковид-пандемией тоже возникают моменты, когда нужно перевозить пациента срочно в Гудаутский госпиталь, поэтому наши машины постоянно в разъездах. И еще одна машина, конечно, нам в большую помощь. Еще раз огромное спасибо. Огромное спасибо. Мы уже 14 лет не получали скорую помощь. Они все пришли в негодность. Огромное спасибо, что уделяете нам внимание. Постараемся выполнить все обязательства, которые лежат на Новоафонской городской больнице. С 10 сентября в Новом Афоне начал работу кабинет ПЦР-диагностики на COVID-19. Забор биоматериалов осуществляется с 8 до 9 утра. В сутки не более 20 человек могут сдать тест на коронавирус. Совсем недавно, чтобы сдать тест на коронавирусную инфекцию, жители Нового Афона и близлежащих сел вынуждены были ехать в Гудауту, что доставляло им массу неудобств. Но вот уже несколько дней, как в Новоафонской городской больнице открылся кабинет ПЦР-диагностики на COVID-19. С 8 до 9 утра фельдшер Гудаутской скорой помощи осуществляет забор биоматериалов, предварительно записав необходимые данные людей. Если человек приходит с симптомами, мы смотрим сатурацию. Если человеку тяжело, мы меряем давление, в случае чего вызываем скорую, отправляем в Гудаутский госпиталь. Это ближайший госпиталь, который сейчас принимает у нас людей. А так, в принципе, мы принимаем просто анализ, ПЦР, то есть берем носоглоточный мазок, отправляем его в Сухум лабораторию. Мы спрашиваем данные полностью пациента, дальше мы смотрим, был ли он в контакте или нет, ранее заболел он или нет, то есть для статистики того, что сколько у нас повторных случаев и так далее. Поэтому это не более чем информация пока именно от них. Стоит отметить, что в течение 1 часа тесты могут сдать не более 20 человек, а увеличить время работы кабинета ПЦР-диагностики не приходится возможным, так как фельдшер должна вернуться в Гудауту и приступить к своей основной работе. Здесь очередь живая. Если же кто-то все-таки не успел сдать тест, то он может записаться на следующий день, и его примут вне очереди. Жители Нового Афона и близлежащих сел отмечают, что открытие в городе кабинета ПЦР-диагностики – значимое событие, и они этому очень рады. Можно было в Гудауту поехать и в Сухум поехать, но очень тяжело было, конечно. Ну, то, что здесь у нас открыли свое, это очень хорошо. Да, и большое спасибо всем, конечно же, не приходится куда-то ехать, и удобно очень. Проживаем в селе Псирцха. Нам удобно, конечно, когда здесь рядом есть такой кабинет. А раньше куда приходилось ехать, чтобы сдать ПЦР-тест? Гудауты. Кабинет ПЦР-диагностики в Новом Афоне работает только в будние дни. После забора биоматериалов у людей тесты транспортируют в Сухум. Транспортировку осуществляет организация Hello Trust, которая еще с начала пандемии организовывает перевозку биоматериалов из Гудауты в Республиканскую санитарно-бактериологическую лабораторию. Алика Трапш, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. В администрации города Сухум обсудили ситуацию с распространением коронавирусной инфекции. Мэр столицы Беслан Эшба провел совещание с участием руководителей управления здравоохранения и образования, главврачей столичных поликлиники и инфекционной больницы. Подробности в репортаже пресс-службы администрации. На совещании начальник управления здравоохранения Ирма Воба сообщила, что с начала пандемии общее число заболевших коронавирусом в Сухуме 10 249 человек. Новых случаев у нас 127 человек, из них взрослых 119 человек. Активных случаев на сегодняшний день 363, выздоровели 9460 человек и умерло, к
сожалению, 163 человека. Вакцинация в Сухуми проводится в 3 местах. В первой поликлинике, в поликлинике Синопа, а также во второй городской больнице. По словам Ирмы Воба, при первом этапе вакцинации спутником ВИ наблюдалась большая активность населения, нежели сейчас. По данным на 14 сентября в Сухуми спутником Лайт вакцинировались 1119 человек. Правда, в эту статистику не входят сухумчане, которые прошли вакцинацию в районной поликлинике и в поликлинике Морпорта, которые подотчетны Минздраву. Мэр Бесланешпа поручил начальнику Горздрава эту информацию уточнять, чтобы статистика по привитым сухумчанам была без погрешностей. Главврач первой поликлиники Лиана Ампар рассказала, что если раньше вакцинировали до 60 человек в день, то сейчас всего до 10 человек. С середины августа мы начали, с 11 августа на сегодняшний день 559 человек. Нам надо активизировать эту работу с населением. Незначительный спад количества пациентов с коронавирусом в инфекционной больнице и ковид-госпитале обусловлен началом работы передвижного российского военного госпиталя, а не снижением уровня пандемии. Об этом сказал главврач инфекционной больницы Астамур Гуня. Он отметил, что в последние дни идет тенденция к ухудшению эпидемиологической обстановки. У нас на сегодняшний день не только жители города, а жители всей республики, начиная от Сандрывша до Гальского района, госпитализируются. Последние 2 дня, вот вчера госпитализировали 8 больных, позавчера там 5-6 больных, причем все они поступают тяжелые. Коллектив работает в прежнем режиме. Тяжело, естественно, конечно, тяжело, но другого выхода нет у нас. Глава столицы интересовался, обеспечена ли больница всем необходимым. Главврач инфекционной больницы ответил, что не испытывает нехватку в медикаментах и средствах защиты. Кстати, за весь летний курортный сезон из туристов в инфекционную больницу попали только 5 человек. Начальник управления образования Станда Таркил рассказала, что с 1 сентября, когда начали работать все общеобразовательные школы и дошкольные учреждения города, 8 классов в 10, 2 и 15 школах ушли на самоизоляцию. Если говорить по педагогам, по статистике прошлого учебного года у нас 50% переболели коронавирусом, а по вакцинации где-то 12% до 13%. Дальше мы не двигаемся. 10 педагогов болеют коронавирусом и 4 педагога находятся на самоизоляции. Глава Сухума поручил заместителю Астамуру Ашуба установить график проверочных мероприятий по школам и садам с тем, чтобы проверять систематически, как соблюдаются ограничительные и санитарные нормы. Говорить об общеобразовательных учреждениях и дошкольных учреждениях – это как раз-таки то звено, которое попадает и является уязвимым в этом отношении. С учетом того, что руководство страны и наши рекомендации в том числе были все-таки открыть образовательный процесс и не закрывать дошкольные учреждения, надо нам всем здесь очень сильно работать, чтобы не допускать большой и серьезной вспышки, и это в первую очередь касается наших детей. Поэтому держать на контроле, каждый раз выезжать самим с инспекциями, всего управления это касается. Мы не можем допустить массовое заболевание в этих уязвимых местах. На совещании уточнялась и работа центрального и вещевого рынков. По словам директора торгового комплекса «Сухумприбор», на вещевом рынке продавцами масочный режим соблюдается. И на центральном рынке работникам с утра меряют температуру, а санитарная служба проводит дезинфекцию. Мэр столицы призвал ужесточить контроль на рынках, так как это одно из мест массового скопления людей. В случае нарушения ограничительных мер может стать вопрос о введении графика работы центрального и вещевого рынков. Продавцы сами должны быть заинтересованы в соблюдении масочного режима, в том числе и покупателями, иначе их работа прервется. Рынки могут уйти на изоляцию. Или в графике, или так. Сами не создавайте проблему. Бесланешба подчеркнул, что соблюдение масочного режима на общественном транспорте также в приоритете. Водители имеют полное право не продолжать свой маршрут, если пассажиры заходят без маски. Законодательной инициативой администрация не обладает, но в качестве предложения собирается направить в парламент проект необходимых изменений в Кодекс об административных правонарушениях. Юридический отдел администрации Сухума готовит проект нормативного документа с перечнем штрафных санкций за нарушение санитарно-эпидемиологических требований. До сих пор и правоохранители, и административные органы руководствуются в работе 43 статьей Кодекса об административных правонарушениях, но в нем не прописаны все пункты и сферы, в которых в нынешнее время пандемии необходимы ограничительные меры. Амрамич Балексия Гухава, пресс-служба администрации города Сухум.
15 сентября свой профессиональный праздник отмечают работники санитарно-эпидемиологической службы. Сотрудников СЭС поздравил министр здравоохранения Эдуард Бутба. Он пожелал им сил, здоровья и терпения в нелегком труде. Большой груз ответственности на вас. Ваша работа, она видна. От вашей работы очень многое зависит для того, чтобы наша нация полноценно сохранилась. Вы все также находитесь на передовой в борьбе с коронавирусной инфекцией. Хочу выразить слова благодарности всему коллективу службы за работу. Спасибо вам всем огромное. В 2020 году наша служба первая приняла тот удар, который держит республика до сих пор. Естественно, врачи присоединились, лечебники, скажем так, присоединились к нам немножечко позже. Наша служба давала им возможность подготовиться к ответу на это заболевание. Почему? Потому что, конечно, я понимаю, что лечебники привыкли сталкиваться с чем-то известным уже, а это заболевание было неизвестно. И только эпидемиологи понимали значимость его и для республики, как вы сказали, для нации. В Министерстве обороны состоялась встреча с участниками международных армейских игр «Армии-2021», которые прошли с 22 августа по 4 сентября на 23 полигонах различных государств и в акваториях 3 морей. В этом году в играх принимали участие 277 команд армии из 42 стран Азии, Африки, Европы и Латинской Америки, среди которых была и Абхазия. Министр обороны Владимир Анва поблагодарил участников международных армейских игр за неплохой результат, который они показали. Представители нашей страны заняли 23 место из 40 стран-участниц. Офицер управления Министерства обороны Аляс Ванача подробно рассказал, как проходили все 6 конкурсов, в которых принимали участие абхазские военнослужащие. Он отметил, что сложно было не только в ходе самих соревнований, но и в ходе подготовки, так как организация и отбор личного состава производились в кратчайшие сроки в условиях пандемии. Несмотря на это, команды показали себя с лучшей стороны и доказали, что могут проявлять волю к победе и достигать результатов. Армейские международные игры укрепляют доверие между армиями разных стран. Эти соревнования служат развитию сотрудничества для глобальной безопасности. Команды от Республики Абхазия приняли участие в 6 конкурсах. В Кабардино-Балкарской республике в конкурсе «Эльбрусское кольцо», в городе Владивосток в конкурсе «Морской десант», в городе Рязань участвовали в 2 конкурсах. Это тактический стрелок и десантный взвод. В городе Москва в конкурсе «Танковый биатлон». И в Красноярском крае в конкурсе «Саянский марш». По результатам этого года Республика Абхазия заняла 23 место из 40 стран. И это дает знать о том, что наши команды могут проявлять свою волю к победе и достигать лучших результатов в дальнейшем. Министр по налогам и сборам Джансух Нанба и председатель правления коммерческого банка Амробанк Нестор Домения подписали соглашение о сотрудничестве и информационном взаимодействии, сообщает пресс-служба МНС. Согласно договоренности, ведомство получит доступ к актуальной информации об открытии или закрытии банковских счетов налогоплательщиков, оборотах по счетам организаций и индивидуальных предпринимателей. Соглашение предусматривает обмен информацией через программные продукты МНС и Амробанка. Это ускорит процесс обмена информацией между банками и налоговыми органами, что существенно влияет на качество и своевременность администрирования налоговых платежей. Газета «Республика Абхазия» отмечает юбилей. Главному печатному изданию нашей страны исполнилось 30 лет. Первый номер газеты Верховного Совета «Республика Абхазия» вышел в свет 15 сентября 1991 года по инициативе Владислава Ардзенба. Издание по праву может считаться летописью современной истории Абхазии. Репортаж Гугусы в Иорданию.
30 лет назад, 15 сентября 1991 года, по инициативе председателя Верховного Совета Республики Владислава Ардзинба в свет вышел первый номер газеты «Республика Абхазия». Это было большим событием в истории государства. По словам главного редактора издания Юрия Кураско, газету «Республика Абхазия» многие считают преемницей газеты «Советская Абхазия». Однако это не так. Советская Абхазия свою миссию хорошо выполнила в ту эпоху. Начиная с 89-90 года председатель Верховного Совета Владислав Ардзинба, он знал, что такое нести слово в народ и в массы. Он предложил сделать газету «Республика Абхазия». Конечно, само название газеты «Республика Абхазия» 30 лет назад грузинская часть общества восприняла негативно. У них вызвал недовольство и тот факт, что руководителем издания стал абхаз. Работать в то время, пропагандируя освободительное движение абхазского народа, было сложно и опасно. Первым редактором был Виталий Чамаго, профессиональный журналист. У него был помощник, второй редактор Сергей Саркисян. Был собран профессиональный коллектив. Были те материалы, которые отвечали требованию государства, народа и историческим фактам. На тот момент главной целью печатного органа Верховного Совета Абхазии была защита национальных интересов абхазского народа. С газетой активно сотрудничали такие выдающиеся личности, как Юрий Воронов, Станислав Лакоба, Алексей Гогу, Олег Шамба, Олег Домини и многие другие общественные деятели, ученые и писатели. Особенно сложно изданию было в военный период. Но вопреки всему были написаны сотни материалов о защитниках Отечества. Журналисты старались охватить все события, которые происходили тогда в стране. Несмотря на все трудности, коллектив издания публиковал интересные статьи. И сегодня в газете трудятся сотрудники, которые работали до войны. Конечно, есть и молодые журналисты. Естественно, мы берем молодежь мобильная, которая уже мыслит по-другому. И поэтому в газете нет того стереотипа, что она хоть и главная газета страны, но там есть такие материалы, которые отвечают требованиям государства, народа и даже молодежи. Скажите, пожалуйста, вот раньше острые темы вы поднимали, сейчас в том же ритме газеты вот такие же острые темы поднимаются? Да, значит, газета государственная, она должна вроде бы и даже обязана освещать дела государственные. Но мы стараемся не делать, чтобы она была слишком гладкая, слишком причесанная. Нам пишут, нам предлагают. Каждый высказывает свое мнение. И газета открыта для каждого нашего гражданина. Тираж газеты до войны был от 20 до 25 тысяч в день. Газету читали буквально взахлеб, передавая из рук в руки. Сразу после войны издавалось от 700 до 2000 экземпляров. А сейчас газета выходит 2-3 раза в неделю по 1000 экземпляров. Номера расходятся по всей республике. В основном газета распространяется почтой. В столице ее развозит курьер. Тираж нас не устраивает. И мы знаем, что можем увеличить этот тираж в несколько раз. Тогда вопрос, а почему не делаете? Ответ простой. Распространение по республике на сегодня уже в течение 30 лет, особенно после военных, является проблемой. Мы никак не можем наладить с той же почтой, чтобы доходило до каждого села. Даже до отдаленных районов. Сегодня у нас проблема, чтобы послать в Гал, в Ачимчире, в Ткварчал, у нас голова болит. Что касается технического оснащения, то в этом вопросе, по словам Юрия Кураско, дела обстоят неплохо. Сегодня в коллективе газеты «Республика Абхазия» 33 сотрудника. У издания есть сайт и собственная страничка в социальной сети Facebook, на которую может зайти любой желающий. Кугуца Вардания, Михаил Братухин, Абхазское телевидение.
С 30-летием со дня основания газету «Республика Абхазия» поздравило Управление пресс-службы и информации Кабинета министров. Газета вносит вклад в формирование информационного пространства республики. Ей многие годы не изменяет аудитория как авторитетному периодическому изданию страны. Отмечается в поздравлении. Коллектив газеты «Республика Абхазия» также поздравил Союз журналистов Абхазии. Представительство Россотрудничества в Абхазии при содействии Сухумского дома Москвы передали в дар школе села Псху учебники по химии, физике, алгебре, истории, литературе, русскому языку. Кроме того, были переданы азбука, хрестоматии и дидактические пособия. Всего 800 книг и пособий с 1 по 10 классы. В школе сейчас 28 учеников. Открыты не все классы. В данный момент здесь функционируют 1, 3, 6, 8, 9 и 10 классы. Учебники в школьной библиотеке были старого образца, и поэтому помощь, оказанная представительством Россотрудничества, весьма кстати. Отметим, что в библиотеке немало и художественной литературы, также подаренной Домом Москвы. Если посмотрите, вот у нас вот такие старые книжки, даже есть 49-го года были-то книги-то, то есть Горького там это, ну, конечно, такими уже, это, по таким книгам, это как, это получается в музей только их сдавать, а сейчас новые это книги, очень много художественной литературы, вот, ну, по всей программе, что изучается это в школе. И тоже вот детской литературы очень много, это детям. Просто даже такие красочные книги, им, конечно, это интереснее такие почитать. Вот видите, у нас даже вот эта начальная школа, вот они уже в таком плачевном состоянии книжки находятся. Ну, слишком дорого не обходится. У нас многодетные семьи, и трудно бывает это сейчас 1500. Поэтому мы очень-очень благодарны, то, что сейчас от Россотрудничества получили, ну, полный комплект книг начальной школы. То есть это нам сейчас не на 1 год, это не на 2, не на 3, это на целое десятилетие, можно сказать. Представительством Россотрудничества в Республике Абхазия была организована сюда поездка с целью передать учебники для школы Псху. И также для помощи юридической поселка Псху мы пригласили общественную организацию «Правовая поддержка» в лице Елены Жилинской, которая проведет разъяснительную работу по работе с документами, паспортами с местными жителями. Также общественная организация «Платформа», которая займется подготовкой мероприятий по следующему году. Это проведение годовщины 80 лет битвы за Кавказ. Все мы знаем, что здесь проходили жестокие бои под названием «Эдельвейс». Также привлекли волонтеров, которые хотят показать природу Абхазии, туристические места немножко не с затертой уже стороны, а именно в новом свете, то, какой ее знает очень мало людей, для привлечения сюда туристов. В пресс-центре ГТРК презентовали документальный фильм «Лара Лоуп». В его основе лежит собирательный образ современной женщины Абхазии. Фильм будет представлен на Сочинском международном российско-британском кинофестивале «Сиффа». Продюсер фильма – учредитель Абхазо-Российского фонда поддержки развития науки и культуры «Иналаст» Белла Агарба. Композитор, аранжировщик, автор музыки Тимур Агарба. По словам автора и сценариста проекта Инессы Лакоя, в фильме нет ни одной постановочной истории. Это история одного дубля. Премьера фильма в Абхазии состоится в канун Нового года. Скорее всего, это будет после показа на международном кинофестивале «Сиффа» в Сочи, который состоится в ноябре. Я живу в Москве и часто хожу в Центр документального кино. Я люблю смотреть документальное кино. Прошлой зимой меня впечатлил сильно фильм о женщинах. Это был очень большой такой масштабный проект, в котором участвовали женщины из 50 стран мира. И там не было женщины из Кавказа, ну, из Абхазии в частности. Тогда возникла идея, я понимала, что я хочу рассказать о своей бабушке, что я, в принципе, сделала, рассказать о своей матери, вообще рассказать о женщинах, среди которых я жила. Эта идея у меня крутилась давно. Я написала Анастасии, мы с ней не были знакомы.
только по Инстаграму общались, как это принято сейчас. Мне нравились ее видеоработы, и я ей просто написала. Анастасия с легкостью согласилась. Мы нашли студию, где могли бы это снять. Это были долгих 3,5 месяца. Могу сказать, что мы трудились практически ежедневно, но во время съемок мы получали много эмоций, потому что вместе с разными героинями мы испытывали совершенно разное. Это была и боль, и мы вместе с ними плакали, и страх, и любовь, и счастье. Что мы хотели сказать? Мы хотели показать, наверное, женщину, современную женщину Абхазии, какая она есть, через истории героинь, которые были в нашей студии, которых мы снимали. Смотрите пресс-конференцию авторов документального фильма «Лара Лоб» в нашей сегодняшней программе. С 16 по 17 сентября в Сухуми пройдет 7-я сессия Абхазо-Российской комиссии по рыбному хозяйству. В рамках ее работы стороны обсудят состояние рыболовства и аквакультуры в Черноморском регионе, запасы и улов водных биоресурсов, объемы производства продукции аквакультуры, выполнение в данный период плана научно-технического сотрудничества между учреждениями рыбохозяйственной науки. Работа сессии пройдет под председательством первого вице-премьера министра сельского хозяйства Беслана Джопа и руководителя Азова Черноморского территориального управления Федерального агентства по рыболовству Игоря Рулева. 16 сентября в Гагре состоится матч 13-го тура второго этапа чемпионата Абхазии по футболу сезона 2021 года. Встречаются команды Гагра и Цандрипский САДЗ. Начало матча в 16:00. Напоминаем, что прямую трансляцию всех матчей можно смотреть на канале Абхазского телевидения, система «Спорт» и в соцсетях. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидромедцентра, в четверг 16 сентября в Абхазии ожидается облачная погода, временами дождь, местами переходящий в ливневый с грозой. Температура воздуха ночью 13-18, днем 20-25 градусов тепла. Температура морской воды плюс 25 градусов. На этом информационный выпуск Амшипшара подошел к концу. Всего хорошего. До свидания.